Это кошка сбежала. А это кто меня? Кира! Плохая кошка! Танцуй! Удалица наша. Скажи всем привет. Всем привет! И вам тоже всем привет. Всё, я Мы снимаю. тут с Алисой снимаем. Я тебя не буду снимать. Не снимай ее. Она блин. Я вот как старая бабушка. О, это надо точно в Инстаграм. Инстаграм. Не надо пока дольше, давай. Да. Ой, это нереально. Вообще. Снимаешь ты? Да, снимаю.